Посмотрела в ютубе средства от кашля. Там берется кипяток, 1 банан и сахар. Но я вместо кипятка взяла молоко, вместо сахара мед. Сейчас чуть должен простоять, потом дам детям и себе, и сама попробую. Потому что у нас кашель, это летом плохо, что болеешь. Снизу в комментариях буду писать, подействовало или нет. Пробуйте.